Добрый вечер. Сегодня мы покушаем чародейку. Столечко у меня ее. Приступим. Я ее чуть намочила. Она такими пластиночками прям отошла. Такой еще кусочек. И вся сыпется. Мокрая. Она очень вкусная. Вся посыпалась. А сверху влажновато. Уже пошли такие не промокшие пластиночки. Ну, это рай. Все, кто любит чародейку, меня поймут. Это очень вкусно.
М. Не знаю, но здесь вся прям разваливается. Как ее собрать? И прям... Влажная она просто бомба. Это очень вкусно. Подписывайтесь на мой канал, смотрите меня, ставьте лайки и дизлайки. Я никого не накручиваю. Всем хорошего дня. Пока.